Вітаю глядачів з Кіфі. як завжди у цій годині, на телеканалі виходить аналітична передача Вечірня студія. До нас завітав заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації з питань економіки, фінансів, промисловості, розвитку інфраструктури, містобудування, житлово-комунального господарства, зовнішньоекономічної діяльності та паливно-енергетичного комплексу Анатолій Семенович Хоменко. Добрий вечір. Добрий вечір всім студії. Добрий вечір всім телезрителям. я сегодня очень рад то что мы встретились после таких именно рабочих визитов сегодня целый день происходили до обед мы посмотрели реальную работу и хотелось бы побольше вопросов от зрителей чтобы мы раскрыли всю работу обла администрации и всю нашу команду как мы сегодня работаем. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми працюємо у прямому ефірі 22.48.02. Отож, ставте, будь ласка, свої запитання. А ми почнемо нашу розмову. І перше питання стосовно виконання першого півріччя, які підсумки були в економічній сфері нашого регіону. Що зроблено? Чи ми можемо вже пишатися? Ну, я бы хотел бы добавить именно по рейтинговым показателям, которые сегодня у нас оценит Кабинет министров за полугодие. Очень большой рывок, я считаю, что вот за полтора года, это первый раз, на все время индекс промысловости был ниже 100%. Был даже 88%. 92, этот раз первый раз вот за полугодие 103,9, 104%. А это, это, чему? это, ну я считаю, очень большое достижение всей команды, всех замов Бюрата, в том числе Николай Михайлович, правильно направляет правильное русло. Очень большая перспектива именно в переробке сельского хозяйства. Завод Каргил поднял свои обороты и переработал больше продукции. Сегодня очень прекрасный менеджмент на судозаводе. Есть у нас директор Федин, который организовал очень серьезную работу. За 20 лет в судостроении такого никогда не было. Сегодня мы получили заказы на судостроительном заводе, три танкера по 17 миллионов. И самое важное, радовались мы это получили. Есть эти заказы. И когда начали организовывать производство, именно первую закладку первого танкера, второго, третьего танкера. Сегодня уже первый танкер достраивается. И самое важное, что этот танкер уже сейчас под ключ будет производство танкера. То есть раньше мы только корпус строили и отправляли в других странах, его достраивали. На сегодняшний день умение Федина организовать так работу на заводе, что от начала и до конца. И самое важное, с чем мы сегодня столкнулись, что мы не можем сегодня найти рабочие места сварщиков. Вы сегодня знаете, что на судозаводе заработная плата сварщиков доходит, ну, средняя там 2 700 где-то, а у специалистов до 5-6 до тысяч гривен. И сегодня не хватает основных профессий. порядка 800 человек. Как вы решите это питание? Как вы включаете молодца на работу? На сегодняшний день разработано на самом заводе первую зарплату. Первых полгода доплачивается и обучается. Сегодня подняты все училища техниками. училище техниками это будет уже завтра, послезавтра. А на сегодняшний день нужно быстро и нужно на сегодняшний, на сегодняшний момент, на сегодняшний час, то, что заказы, которые, контракты, которые подписаны, там самое важное сделать их в срок. Мы приглашаем, вот я был, посещал завод и уже общался, многие специалисты возвращаются из Польши, из других стран, с России, все-таки рядом с семьей быть и судостроители все рабочие находились на острове. Там очень удобный такой микрорайон, в котором можно удобно жить, удобно как бы ходить на работу. И это очень важно на сегодня, что важно, что наши люди возвращаются с других стран и работают именно на Херсонщину, именно на программу социально-экономического развития Херсонщины. А, и... И... Судос... Телесу, у нас есть сюжет, как на самом деле тревая работа на судоводительном заводе. Ну... Я прошу переглянуть разом с телеглядачами, а далее мы продолжим обговорение. І в холод і в спеку робота на Херсонському суднобудівному заводі кипить. Зараз на Стапелях будуються чотири нових танкери. От видно, перед нами нові закази. І за нами там теж два. Ну, то модернізація. Роботи куча, много очень. тільки роботи. Я очень люблю роботу, мені очень подобається. І я очень рад, звісно, що наше підприємство працює, а тим більше рад, що воно один із лідерів. В Україні серед судостроєння. І це все, я думаю, все благодаря ефективному управлінню нашого директора Кєдіна Василія Вікторовича. Тому що остальні всі підприємства зараз лежать. Аби виконувати роботу у термін, на завод потрібні додаткові робочі кадри у попиті суднозварювальники та судноскладальники. Для них з 1 липня підвищено заробітну плату. Дінги зараз в наше час. Никогда лишний не бывает. Тем более, очень тяжелая работа у нас. И за такой тяжелый труд я считаю, что надо платить достойную зарплату. Здесь все официально. И, конечно, это большой очень плюс, когда человек получает полностью социальный пакет. Это пенсия. Те, кто работают сварщики в вредном производстве, мы все тестованы по списку номер один. Мы пойдем на пенсию раньше. Навіть сами поганые часы отримывали. Ну, певну грошову винагороду і, так би сказати, зараз, коли не самі гірші часи, то зарплата досить таки пристойна для людей, які мають достатню кваліфікацію. Херсонський суднобудівний завод лідер серед аналогічних підприємств у галузі важкого машинобудування. Саме на ХСЗ припадає 40% обсягу виконаних робіт. Завод не збирається здавати темпу у перспективі нові замовлення. Для цього керівництвом заводу розроблена програма по залученню кадрів. Для них безкоштовні курси з підготовки та підвищення кваліфікації. Кожен робітник має право на соціальний пакет та достойну заробітну плату. Мы проанализировали нашу работу за два квартала этого года и на сегодня мы изыскали резервы для очередного повышения уровня заработной платы. Я издал приказ, в соответствии с которым для наших специалистов, сборщиков, сварщиков, трубников и достройщиков средний уровень оплаты труда с 1 июля этого года установлен на уровне 4500 гривен. Повышение составило для сборщиков и сварщиков это 23%, а для, допустим, для достройщиков это примерно в два раза. Переглянули сюжет про те, як працює Херсонський суднобонівний завод, про підвищення заробітної плати. А яка взагалі ситуація? Ось і на інших підприємствах, чи можна говорити про их работу, про то, что ну, люди отримують зарплату? Полностью встойно. мы будем говорить еще по рейтингу, показателям, и я подойду еще к другим предприятиям. Я думаю, что рейтинг, который составляется, это не только по промышленности. Мы сегодня смотрим и розничная торговля, которая у нас мы занимали 26-е, 20-е, даже 5 место. То, что здесь был такой монополист у нас, вы помните, в Херсоне, в Херсонской области в связи с тем, что идут инвестиционные проекты, и в связи с тем, что вот сегодня открылся самый большой там сельпо в Украине, 10 тысяч квадратных это в Херсоне, за зашел, зашел эко-маркет, мы снова по этому показателю заняли десятое э, место. А, ну вот, сейчас пока еще подсчитывается, но ориентировочно 23 10 очень большая разница. Э, сегодня самое главное, что рейтинг э, именно иноземные инвестиции, мы тоже были на 21-м, на 19-м. Сегодня тоже десятое место. В основной капитал мы на третьем месте находимся. То есть это вся организованная, слаженная работа, которая сегодня аренизуна выблажив администрации это всей команды то, что инвесторы иностранные начали доверять Украине начали вкладывать кошти, mm -hmm. потому что раньше сказывалось на то что у нас нестабильная политическая ситуация ну я хочу сказать что на Херсонщине, вот если мы заняли в капитал на третьем месте то инвесторам мы являемся сегодня консультантами все для инвестора и мы спрашиваем только одно, сколько инвестиций, какая будет заработная наших людей и какой будет социальный пакет. И если мы вот просматриваем даже тот же жилье, тоже мы занимали по сдачу <coughs> в эксплуатацию вот индивидуального, индивидуального житла были мы на где-то 25-м, 24-м, сейчас на 10-м месте. То есть все потихоньку вместе и с бизнесом, с инвестициями потихоньку все поднимается. То, что оно связано друг с другом. Если только идет нормальная зарплата, плата, понятно, что будет сдаваться и жилье, и будут расстраиваться и производство, и инфраструктура, и все то, что на сегодняшний день. Я хочу напомнить, что вот в том году, в 2011 мы занимали за полугодие 27 место по Украине. Это ну, так тогда случилось, и мы вся команда настроились, пересмотрели все рейтинги, посмотрели, где можно подтянуть. И сегодня мы ориентировочно, показатели эти будут где-то через дней 15-20, но мы видим, что мы будем на 15 месте, а может быть даже и 14-13 место. Я считаю, это слаженная работа всей команды, слаженная работа Главного управления экономики, которое сегодня рассматривает каждое направление. Мы раскрываем, что, какие есть недостатки, что можно помочь, как можно подойти к тому, чтобы улучшить эти показатели. Ну, самое важное, как говорят, чтобы чиновники не мешали, а если они еще будут подсказывать и помогать, как можно будет организоваться. И понятно, что управленческие решения принимаем для того, чтобы можно было достичь таких результатов. И я считаю, что сегодня успешно быть, в середине. У нас, вы знаете, что на Херсонче очень большая засуха ну, произошла. Первое, это много наших всех, как бы, насаждений и деревьев, и ранее зерновые. Вы, на вымерзло, урожай. да. Да, на урожайность всего. Но все равно мы перекрываем другими овощами, фруктами. На сегодняшний день мы тоже по Украине занимаем второе место. То есть, если там провал, и то не за нас это получилось, не мы это ну погодные условия, так, на жаль, на Херсонщине и засуха, и мороз, который произошел, ну это так пока Богом было суждено и то, что случилось, но оно не влияет на большое, на полугодие. Мы постарались перекрыть другими направлениями для того, чтобы Херсонщина достойно смотрелась по рейтингу на украинских всех сайтах и на украинских всех показателях, то что Я оценивает Кабинет Министров. Це те місце, це не остання така планка у команди в э, адміністрації, yep. у нашого губернатора not. великі амбіції. А яким чином далі ви будете піднімати свій рейтинг, на що ви ставите акценти? Можливо, це буде розвиток промисловості чи розвиток інфраструктури. Що у пріоритеті? Найважче, це відкриття інвестицій в Херсонської області. Тому що за інвестиціями, за інвестором підіймаються всі направлення. все на ресурсы финансовые. Ну, финансовые кошты, они вместе с инвестором приходят. Если просить, что дайте нам там государство какие-то ресурсы, это не так важно. Сегодня нужно сделать климат для того, чтобы инвестору было удобно очень чувствовать на Херсонщине. Сегодня у нас это получается. Сегодня мы можем это делать. И мы показываем, я как бы в дальнейшем буду рассказывать еще, что получилось, что удалось на сегодняшний день. И как бы сегодня бы сохранить то что мы есть и наращивать все каждый день динамику. Да, динамику. у нас все это получается и я думаю что с командой с таким губернатором который у нас вы знаете все время только вперед и нет оглядки назад только перспектива может быть одна достижение целей на результат 22-48-02 – це телефон нашої студії. Ми чекаємо на запитання від телеглядачів. А ми продовжуємо розмову із заступником голови Херсонської обласної державної адміністрації Анатолієм Семеновичем Хоменком. Поговоримо про мостовий перехід. Останнім часом ми бачимо активну розбудову нашого міста, і відбулася закладка першого каменя. На якому етапі зараз цей проект? этот проект лично контролирует губернатор Костяк Николай Михайлович. Это его идея. И мы уже как замы поддерживаем это всегда. Николай Михайлович, вот. Мы открыли мостовой переход между Николаем и Херсоном. И на Новый год, он, когда мы собрались, поставила нам такую задачу, что мостовому переходу в Херсоне быть. Я, если немножко расскажу, когда мы взяли этот проект и сначала начали смотреть, пригласили всех проектантов, где-то было до 25, наверное. И первый проект был ну, стоимость 800 миллионов сам преф... проект... А, с Херсонской области подавали, чьи приезжали да. с... из Украины? Из Украины, и понятно, что он был утвержден. Потом, когда мы начали просчитывать, был 600 миллионов, 300 миллионов, и в конце концов мы оптимальный такой экономический вариант нашли, 197 миллионов. Откуда Но она... Ну, то, что мы строили его между Николаем и Херсоном, осталось. он точно такой же. И там были понятные цифры. Все остальное, это подводящие, подходящие, и не знаю, зачем так надо было. Ну, считать до этого. Самое главное это достижение той цели. Это у нас микрорайон, вы знаете, спальный и центр полностью развязан куча пробок и это невозможно. Кучу нервов. Скорая помощь, милиция доехать невозможно в часы пик. И Николай Михайлович поставил эту задачу, разработали проект за три месяца новый концептуальный, который решает проблему переезда и который решает именно по этой инфраструктуре. Никто в этот проект не верил. Ну, наверное... Все... Не ну, я не знаю, то, что первый раз этот проект обсуждался в 68 году. 68 год. Мне тогда было 8 год. Так. И <клес> именно с той такой четкой, напорной, вот такой ну как бы сказать быстрой работы, которую организовали мы нашлись и проектанты проект был 8 миллионов, мы его спроектировали где-то до 2 миллионов он будет и на сегодняшний день да, строительство начато сегодня самое важное это произведена геологическая полностью вся разведка, на данный момент то, что почва она может меняться 1968 -го года и сегодня самое первое буронолевные сваи, которые полтора метра на 26 метров глубиной заливаются уже 8 один ряд, их всего у нас 24 и сегодня компания, которая работает с опережением, идет на 2 сваи вперед, то есть они должны были сегодня только 10 заливать, они уже заливают 13. Ну, губернатор такие ставит задачи, то что он 9 числа будет выезжать и будет смотреть именно работу э, Роботу предприятий он постоянно контролює, он якби как бы, этот об'єкт на контролі держить кожні 10 днів. Ми перед ним очитуємося, що виконується, як виконується. Ну зараз І... ми можемо з глядачами переглянути на якому етапі відбуваються роботи. Я пропоную переглянути сюжет. Будівництво мостового переходу, що згодом з'єднає мікрорайони Таврійський і північний з житловим районом ХБК, впевнено просувається вперед. Завдяки тому, що навіть у вихідні дні кипить робота, працівники випереджають затверджений план. Сьогодні тут вже встановлено 12 свай із 24. Зведення такого важливого об'єкту не має права на помилку, тому тут прискіпливо виміряють кожен сантиметр землі, перш ніж встановити чергову сваю. Єдина необачність і грандіозна конструкція опиниться під 9 серпня майбутній міст має оглядати Микола Костяк. Тоді на цьому місці стоятиме вже 16 свай. Згідно з проєктом, загальна протяжність дорожнього полотна становитиме 2 кілометри, а пропускна здатність за одну годину 2000 одиниць транспорту. Середня швидкість, з якою можна буде рухатися 60 кілометрів на годину. Виктор Лисаванович, как дальше развиваться события, как триватиме строительство, и когда мы уже увидим готовый переход? Ну, до конца года сам мостовой переход будет построен. На сегодняшний день Николай Михайловичу удалось при рабочем визите премьер-министра Трама Миколаяновича рассказать и доказать, насколько важный этот мостовой переход. И сегодня запланировано 97 миллионов. Я сказал, что весь проект 197 миллионов, а 97 миллионов до конца года запланировано в бюджете в государственном бюджете эти ресурсы. Мы их выполняем сегодня, даже та компания сегодня где-то освоена до 25 миллионов. И компания, которая сегодня Непропетровская, вы видели, какая там техника очень серьезная, 2,5 миллиона евро. Сама вот, буро, то, что делает бурево-наливные сваи, с ними есть договоренность, они будут строить его ну, до конца. И сегодня настроение в собственника и у директора только вот такими темпами, с опережением выполнять все задачи, которые есть на мостовом переходе. Ну, це не єдиний такий проект, який зараз триває в обласному центрі.